Всем привет! Меня зовут Ольга Хотяшева. И вот что я подумала. Я много занимаюсь всякими конференциями, консалтингом. Я маркетолог уже почти 30 лет. Я очень много преподаю маркетинг, читаю тренинги. И вот я думала, ну что же еще такое можно придумать, чтобы самой было в кайф и интересно, ну и, возможно, вам полезно. Думала, и вот коронавирус, вся та ситуация, в которой мы оказались. И поэтому я решила создать такую передачу, которая будет называться «Маркетолог у камина», и, собственно, рассказывать вам про последние новости маркетинга в разных областях. И вот, собственно, сейчас первая рубрика «Коронавирусный маркетинг». Stella Artois – известнейший бренд. Все мы знаем, что он имеет сумасшедшую легенду. И вот новость. Stella Artois платит свадьбу пары, решившей пожениться во время карантина. $30 тысяч Stella Artois выделит той паре, которая в рамках реалити-шоу на Netflix, собственно, в программе Love is Blind, «Любовь слепа», классное название, кстати, объявит о помолвке. Но очевидная история, понятно, что вот эта вся концепция сейчас монетизации эмоций, концепция того, что мы уже давно не продаем товары и услуги, а продаем впечатления, она вот, собственно, в этой новости заложена 100%, потому что, собственно, ситуация кризисная пройдет. Про коронавирус, я надеюсь, мы все, ну, может быть, не скоро, но забудем. А вот эта вот ассоциация эмоциональной привязки, позитива компании останется. Вот эта вот возможность коммуницировать с потребителем, особенно в кризисной ситуации, когда в стрессовой ситуации, конечно, на нашу подкорку намного проще класть любые рекламные лозунги, любые идеи, именно потому что мы находимся в стрессе, так же, когда летим в самолете и так далее, да, достаточно большое количество вообще эмоциональных факторов начинает работать в покупательском поведении. Соответственно, просто компания это использует, и единственное требование к этой паре, которая выиграет, а это должно произойти, по-моему, где-то к 20 мая, это то, что они должны будут опубликовать фото и историю в Твиттер с хэштегом Stella Artois. Классно, здорово, мне кажется, компания прям молодец. Nike на шаг впереди. Приветствую всех, кто активен в период карантина. Компания Nike вообще всегда очень активна, и понятно, что это одно из основных таких аспектов позиционирования бренда. История про то, что надо заниматься, сидя дома и оставаться активным, лоббируется многими сейчас брендами. Nike запустила интересную рекламную кампанию Play for the World, играй для мира, с миром. И, соответственно, в рамках этой рекламной кампании вот сейчас совсем недавно вышел 60-секундный ролик You can't stop us. Вы не можете нас остановить. И, собственно, очень активно идет вот это вот лоббирование истории о том, что все равно мы должны оставаться активными, жизнь продолжается. Ну, такой некий позитивный настрой. Так же, как с предыдущей новостью, очевидно, что бренд выстраивает позитивную эмоциональную привязку с потребителем. И интересно, что они открыли онлайновые тренинги с именитыми спортсменами, которые, собственно, на дому из телефона, из компьютера обучают людей, как заниматься спортом в условиях indoors, в условиях 4 стен. Абсолютно долгосрочная стратегия, на мой взгляд. Это можно потом капитализировать абсолютно в разных ситуациях, когда кризис закончится. И, естественно, очевидно, понятно, что для компаний, которые занимаются спортом, тезис «оставайся активным, оставайся спортивным» – это, ну, некое построение такое тренда и культуры на будущее. Компания Next, производитель одежды для мужчин, женщин и детей. Итак, новость. Next, коронавирус даст нам шанс добиться долгосрочного роста. Интересный факт, что компания Next совершенно четко уже оценила вот за первые 3 недели, собственно, карантина,
что, возможно, потеряет в районе 1 миллиарда фунтов. Серьезные потери для компании, но при этом руководство компании заявляет, что они не будут совершенно точно снижать бюджет на маркетинг и на развитие онлайн-каналов. И вот эта статистика, которую они получили за предыдущий год, 19, что 55% новых покупателей пришло к ним через диджитал-маркетинг, инструменты. Это очень-очень классная история. Во-первых, это показывает, что большая часть миллениалов из этого ориентируется на этот бренд и становится лояльным покупателем. Но и второе, это показывает такое глобальное стратегическое мышление компании, потому что те, кто в кризис останавливаются, они потеряют значительно больше, пытаясь сэкономить сейчас в долгосрочной перспективе. И вообще этот тренд на омниканальность, то, что, понятное дело, сейчас весь ритейл существует уже в новых условиях, когда нельзя использовать только один лишь канал, да, чтобы это будет и офлайн, и онлайн. И, соответственно, для Next это возможность, собственно, вложить средства и развивать онлайн-продажи, особенно которые важны для зарубежных продаж. Но одновременно с этим интересная новость пришла через 2 дня после вот этой новости, про которую я вам сказала. И оказывается, Next временно закрыла веб-сайт и, соответственно, прекратила онлайн на локальном рынке онлайн-поставки. Как вы думаете, из-за чего? И это уже менеджмент. Из-за того, что она заботится о своих сотрудниках, потому что сотрудники складов и служб доставок хотят находиться в период карантина дома. Вот такая вот история. Создание лояльности еще и среди своих сотрудников, такая внутренняя лояльность, это тоже очень важный задел, собственно, для того, чтобы развиваться дальше. Очень интересная новость про ресторатора Великобритании, компания Lion. Новая миссия – обеспечить питание медицинским работникам. Компания сделала следующие вещи. Это достаточно большая ресторанная сеть Великобритании. Во-первых, они внедрили скидку 50% медицинским работникам, всем, кто сейчас работает в больницах и все, кто борется с коронавирусом. Во-вторых, они стали производить специальные боксы с горячими обедами, с горячими завтраками для сотрудников, опять же, больниц, и развозят их, или сотрудник может прийти и приобрести этот бокс. Плюс они открыли благотворительную акцию, которая за первые 4 часа собрала 150 тысяч фунтов. Это всякие селебритис, публичные люди, донорами выступили для того, чтобы поддержать вот эту вот активность в коронавирус. И еще очень интересная история. Ведь кризисные ситуации обычно еще связаны с тем, что вы можете поменять бизнес-модель. И вот компания в кризисной ситуации отреагировала очень быстро, и 11 ресторанов ее из всей сети она превратила в своеобразные мини-маркеты для местных жителей. Я хочу сказать, что многие такого рода активности запоминаются очень-очень надолго. Кризис проходит, а лояльность к этому ресторану, скорее всего, по крайней мере, у локальных потребителей будет сумасшедшая. Да? Это вот бренд, который friendly, который рядом с тобой, который заботится о тебе, который sustainable. Это очень важная штука. Я думаю, что наши сетевые рестораторы вполне могли бы это сделать. И это было бы, наверное, здорово, если это не противоречит каким-то нашим законодательным историям. Плюс еще интересная часть этой новости. У них существует платформа, частью которой является ресторанная сеть Lion, платформа B2B, где объединены как marketplace поставщики всякой продукции в сегмент HoReCa, отели, рестораны и кафе. Hotels, Restaurants and Cafe. Так вот, что они сделали для того, чтобы поддержать и поставщиков в рестораны, которые сейчас, естественно, тоже простаивают в силу того, что рестораны закрыты, и для того, чтобы пойти навстречу и как-то еще больше сделать менее стрессовую ситуацию для потребителя, они превратили эту историю в площадку B2C, то есть для потребителей, и теперь потребители имеют возможность с этой площадки, кстати говоря, этот marketplace очень похож на наш на полке сервис, да, где тоже для ресторанов, кафе, поставка фермеров и так далее. Так вот, они сделали для B2C эту историю, и теперь потребители
потребители могут небольшими партиями покупать фрукты, овощи, мясные продукты, молочные продукты такими небольшими мелкооптовыми партиями. И называется эта платформа Feed Britain, накормим Великобританию. Мне кажется, прикольная, интересная штука, которая действительно может потом тоже остаться долгосрочной бизнес-моделью. Компания Apple, ну, естественно, не могла остаться вообще вдалеке от новой ситуации, разработала щитки специальные для медицинских работников, она уже продала 20 миллионов, поставила, вернее, извините, 20 миллионов обычных масок, перешла на производство этих масок активно, у них какой-то там департамент перешел, и плюс к этому планирует ежедневно поставлять больше 1 миллиона вот таких защитных щитков, которые были разработаны в их отделах R&D с их дизайнерами. И первая партия была поставлена в больницу в Калифорнии, получила, по словам руководства компании, фидбэк. Но понятно, что это имидж sustainability, социальной ответственности, который компания совершенно четко выстраивает достаточно давно, и вот в таких вещах тоже это выражается. Понятно, что такие монстры рынка, как IKEA, не могли остаться в стороне. Она начала производство медицинских масок. Компания Dyson, производитель большого количества техники, пылесосов, фенов и так далее, начала разработку аппаратов для искусственной вентиляции легких. То есть все как-то пытаются все-таки реагировать и с пользой для бизнеса, и с долгосрочной пользой для своего бренда, и, конечно же, с неким социальным аспектом, заботиться о потребителях. Компания Unilever запустила кампанию 100 миллионов фунтов, чтобы остановить распространение коронавируса. Что сделала Unilever совместно с правительством Великобритании? Они открыли кампанию по обучению, призыву мыть руки, дезинфицировать поверхности и так далее. И вот 20 миллионов всевозможных гигиенических средств будет поставлено в развивающиеся страны. И во главе вот этого всего движения стоят два бренда. Это Domestos, отбеливающие средства, и Lifebuoy мыло. Очевидно совершенно, что вот эта вот активность, социальная ориентация в кризис закрепится за этими брендами не случайно, потому что понятно, что у Unilever колоссальная категория именно вот в гигиенических очистительных средствах. Компания L'Oréal очень активно поддерживает кампанию по ответственному потреблению. Вот такая новость. Соответственно, возник даже хэштег, который ставят не только L'Oréal, а многие бренды, Shop Responsibly. И вообще вот эта концепция бережливости, она развивается очень сильно динамично и, можно сказать, является таким крутым сейчас трендом. Началось все с Lean Production, бережливого производства. Потом мы говорим про Lean Consumption, Lean Startup и так далее. То есть, если можно что-то делать бережливо, экономя ресурсы, соответственно, нужно это делать. И вот это Lean Consumption, чтобы не уходило большое количество продуктов в мусорный ящик, это, конечно, в кризис еще больше оправданно и имеет уже такую прям серьезную социальную подоплеку. Ну, новости, которые приходят из России, тоже показывают, что наши компании активно реагируют на ситуацию с коронавирусом, также пытаясь выстраивать лояльность покупателей. «Газпром» нефть бесплатно угощает кофе сотрудников МЧС и скорой помощи на своих АЗС. Классно, молодцы. Вообще «Газпром» нефть много чего делает интересного на своих заправках, но вот это следовало ожидать, и наверное, это очень-очень правильный шаг, и краткосрочные убытки в данном случае они будут 100% покрыты возросшей лояльностью к этим АЗС, когда кризисные времена пройдут. Перекресток проявил очень интересную активность и решил поддержать ресторанный бизнес, предложил размещать блюда из местных кафе и ресторанов на полках. Такая win-win стратегия, двойной выигрыш, потому что и новых потребителей они к себе таким образом, собственно, привлекают, и с другой стороны поддерживают кафе и рестораны, которые сейчас оказались действительно в очень-очень сложной ситуации.
Ну, также, наверное, все видели новость про то, что бизнесмен, у которого бизнес консалтинговый, стал курьером. Новость называется «Курьер-бизнесмен. Зачем предприниматель с оборотом $2 миллиона развозит еду по московским квартирам». 38-летний владелец консалтингового агентства «Руки» работает курьером в Яндекс.Еда, объясняя это желанием оставаться активным. Совершенно переход на другой вид деятельности временно дает возможность подумать над основным бизнесом, да, как-то более креативно оценить ситуацию, ну и получить какие-то новые впечатления, активно передвигаться по Москве. И, в общем, плюс к этому это, конечно, колоссальная реклама бренду, потому что многие сейчас об этом, собственно, писали. Но и еще по реакции российских компаний очень интересная новость. Киевская площадь предложила разместить медиков в отеле Рэдиссон Славянская. Собственно, весь номерной фонд, там, по-моему, 421 номер, был передан в распоряжение московских властей для того, чтобы размещать там медиков, которые работают в больницах инфекционных и не хотят приносить инфекцию домой, чтобы они имели возможность там оставаться. Также им предложили бесплатное двухразовое питание. Очень интересная новость, которая мне показалась безумно позитивной, то, что сейчас нужно, и которая показывает, что маркетинг реально может приносить счастье, позитив, улыбку и пользу своей компании. Пекарня не закрылась благодаря тортикам в виде туалетной бумаги. Финская компания в Финляндии Ронтас Рува, ее владелица, понимая, какая кризисная ситуация сейчас, собственно, стала производить тортики в виде туалетной бумаги, благодаря чему и юмор, и некая ирония относительно того ажиотажа, который была в Европе по поводу туалетной бумаги, и плюс интересы, опять же, эмоциональная привязка позволили ей сейчас в период кризиса повысить продажи, повысить узнаваемость бренда и, собственно, вот так выделиться среди конкурентов. Я желаю вам здоровья, берегите себя, оставайтесь дома и до скорых встреч. Маркетинг у камина.